все получается. Есть такая проволока. Сейчас мы ее затащим в этот весь аппарат наш. Синтепон.
Красиво. О, вот это вот оно. С вами Димон. Такая получилась. Причем она была очень хорошо загрунтована, я так понимаю. Ржавая и грунтовая, ну то есть грунтовки вот такая была. И чистенькая. Спасибо. Что это такое? Электролизы увеличивают. Холодильник наш запихнул. Поехали! Дальше. Держи. О,